Берегите отцов, сыновья. Покажите любовь, уважение. Без отца так страдает семья. Проявляйте вы к ним снисхождение. Посмотрите отцам вы в глаза, ведь они часто полны печали. Иногда нависает слеза. Вы любите, как в детстве, в начале. Берегите отцов, сыновья. Это слово и дочерям тоже. Будьте чутки к отцам, как друзья. На Иисуса вы будете похожи. Сам Небесный Отец повелел, чтоб любили их, повиновались. Посмотрите, как он постарел, обеспечив семью, всем стараясь. Сын отца береги, почитай, дорожи общением, беседы. Никогда его не обижал, в жизни сон стучал, горе, свет. Он идет, и не будет его, вспоминать только будешь скучая. Ты имеешь отца одного, береги же, любовь проявляй. Аминь.